полную стоимость обучения за все 4 года в одном из лучших вузов мира! Так, Али, что ты думаешь? Это не по сценарию, скажи пару слов. Али, айталгай. Я бы хотел сказать спасибо Айханату, во-первых. Во-вторых, Айдуну Жумадиловичу за то, что он помог нам, всем детям из сельских округов, чтобы собраться здесь, научиться многому, всему новому, чтобы дать нам крылья, чтобы взлететь в новый мир. Молодец. Спасибо большое. Молодец, не растерялся, давайте поаплодируем, поздравим еще раз. Али Калмагамбет! Қошеметтеріңіз! Браво! Сізге алғысым шексіз Айдын мырза. Рахмет көп-көп. Құрметті достар, ары бері жалғастырайық. Әрине.